вы на канале Slime X. И сегодня мы играем в игру Slime Rancher. О, вот я нашел. О, подпишите на канал, пожалуйста, моего друга Ромаха Ромчик. Интересный канал, это слайм монтажи. Ух ты. Первый раз так быстро было загрузка. Лага. Ух ты. Мне тільки що показалося, що мишка вилетіла з комп'ютера. І була на клавіатурі. Жесть. Карьера Индиго — хорошее место для поиска редких вещей. Де карьера Индиго? О, а теперь можно... Овощи! А, клубника. Она хочет кушать. Ей надо тут кушать. Все, чекала. Давай похавай, да? Франгал. Тикай! Сейчас буду взрыв. О, скидал хорошо защиту. Прангол. Куда привелась киска? Все, и хорошо. Слегла. Вот, совсем нет. Молодцы. По 39 минут. Раз, хочу себе новый дом сделать. Давай домик. Сколько стоит робити новий дом? А хочу я себе. Давай. Наскільки? Так. Молочний коктейль. Ні, не хочу. Красиво. Ось так. Красиво. Вибрати. А ну. Фігня. Некрасиво. Кому нравится? Мені смотря як. Я каждый раз выбираю новое. А ну. Хай же буде так. О, надо слайм рычаг. Дивный слайм. Слаймчика. 22.
ссылка ще. Ти жива? Заведемо! Заведемо! О, навіть не ошибка. 0, 0, 0, 0. А ну скільки оце плод? 41! Ах, жесть. Пока все. З помощью одного такого можна купити все. У мене вже 2000, 3000. Ну не могли зробити рівно 3000 або 3005. Ні, 3004. Закон подлості ніхто не буде. Заведемо! А ну, давайте. Ну давайте, дивимось, що тут, скільки це. Блін, я тут все можу купити, все таке дешеве. Зараз пробуємо, зараз пробуємо. Печалька. Оп. Окей, максималка жизни. Ок. Максималка цієї сили. Ок. Максималка цієї сили. Окей. Все, я все купив. Йоу. Йоу, Петро. Дайте, я хочу ще. О, ще купив, я все купив. Ходи. Все, я пішов. З ким? Давай, з ким можна поговорити? Може бути якийсь підписчик? Давайте з бабушкою. А що вона хоче? Слышь, не наглёшь? Иди нафиг. Зрейная чисто сила. Чё я бабушку выбрал? Миг же выбрать нормальную людину. Не, бабушка. Моя скина. Що сделать за людина, га? Эй, я не сказал сдувайся. Заводовая нахер. О,